Эта серия все та же для, для тех, кто в бухгалтерской программе работает. И это для них, чтобы не было магии в живописи, чтобы люди, которые работают в этой воздушной среде, пользуются этой программой каждый день. И просто видели картинки на своем понятном и понятном языке. То есть у меня никакой новой информации нет. Это целая культура со всеми признаками культуры. Ну вот как есть там фольклорная культура, да, цивилизация. То есть это вот это действительно про, про, пробившая все абсолютно границы, глобальная э, среда. Но я, она интересна. Э, она, это не только там, людишки в, в галстуках, это полноценная среда. Ее не исследуют совершенно на поверхности. Ну, не то, что там не исследуют. Она слишком рядом, чтобы относиться к ней со стороны я же работал лет 10 в рекламном агентстве, и поэтому с этими офисными людьми я так знаком внедрялся. Еще как раз в 90-е, когда они были у нас веки, ну, то есть это было все экзальтировано. И сейчас люди уже поспокойнее, они Понимают свое место вместо этой культуры в их жизни, свое место в этой культуре. И это уже ну, как бы есть нормальные, здоровые взаимоотношения субординация какая-то, что важно в жизни. А тогда с таким энтузиазмом бросились в этот образ жизни люди, что можно было наблюдать именно вот настоящую такую кайкадуру чудовищную. Это было весело. Вы меня преследовало ощущение, что я попал туда-то, не туда, когда я наблюдал этих людей. И вот я его и вспомнил. И эти работы они как, как бы по мотивам моих первых ощущений от, от этой культуры. Первое, что мне пришло в голову, это то, что это все-таки действительно рабочее состояние. Это отсылает меня к отдыху внутри работы. То есть не, вы, не выдохнуть в конце рабочего дня дома. Да, ну, да когда ты, ты просто механически что-то делаешь да, за компом, ты, ты за... Подсматривал, как люди красят ячейки или городе что-то перекрашивают. Да. То есть когда, когда да. Нет, у меня проект-менеджмент примерно такой же. То есть я крашу цветами там степень, я не знаю, сделанной ну, работы. Да или что-то и так далее. Вот. Но это да, это скорее переключение внутри работы. Это как раз и, именно именно о том, что работа это не объективная действительность, и что это не все. И вот оно же как раз и не может получиться объективным. Недоделанное оно такое. Вот я ну, как раз да, об этом почувствовать ужас немножко.